Всем привет! Смотрите, раньше скрипт брал группы вот отсюда. Начинал вот с этой колонки. Видите? Вот здесь посередине, вот здесь. Большой список, длинный список групп у вас, вот, видите? Вот, скрипт начинал вот с этой первой группы, и шел до конца. А теперь скрипт начинает вот с этой группы. Но они у вас дублируются, видите? Скрипт начинает вот с этой группы сейчас. В данном случае скрипт начинает вот с этой группы и проходит вот так. Вот эти ваши группы. Сколько там у вас групп? У всех по-разному. У меня, допустим, вот здесь в этой анкете там 5-6 групп. В другой анкете у меня 40 групп. То есть, смотрите, он берет вот эту первую группу, вот так проходит ее и потом перекидывается по этим группам. И начинает вот так идти до конца, уже идет вот так до конца. Ну, смотрите, вам кажется, что он проходит вот эти ваши 10 или 15 групп и возвращается назад, и типа вот так все время по кругу идет. Нет, он не может так идти. Невозможно. Он проходит вот это и перекидывается сюда. А здесь, видите, у вас одинаковые группы. То есть эти группы у вас дублируются. Поэтому он их еще раз проходит, потому что они есть в этой колонке. Вот. Если бы их здесь не было, он бы их не проходил. А так, смотрите, что здесь, вот у вас группы, что здесь. У вас одинаковые группы, что в правой колонке, что в левой колонке, видите? Поэтому, значит, еще раз повторюсь, скрипт начинает вот с этих групп. Сколько групп? Ну, вот это там, смотрите, лента, там, игры, сообщения, музыка. Он это не трогает, он берет только группы. Он начинает с первой группы и вот так пройдет ваш там 10-15 групп и потом перекидывается сюда. Ну, конечно, он в эти группы опять зайдет, потому что они здесь в списке есть. Если вы хотите, чтобы скрипт начинал сразу с первой группы, вот отсюда, то обращайтесь в Skype, я расскажу, покажу, что надо сделать, чтобы скрипт начинал прямо вот с этой группы, чтобы скрипт пропустил вот эти группы. Он будет пропускать вот эти группы, он будет начинать сразу вот с этой, с первой группы будет начинать. И еще, вот, допустим, у меня скрипт совсем по-другому сделан. У меня вот мои группы находятся вот здесь, видите, в этом списке. Вот. У меня мой скрипт не привязан к этим группам. Мой скрипт берет вот отсюда группы, из этого списка. Я эти группы могу вот перемещать. Вот сейчас скопирую вот отсюда, допустим, вот. Я их сейчас удалю отсюда. И поставлю, допустим, их где-то там внизу, вот здесь. Закину их. У меня скрипт берет отсюда группу. Вот. И сохранить. Вот. А у вас... Значит, принцип работы понятен, надеюсь. Всем удачи.